что возникнут какие-то, может быть, трудности, но в итоге все получилось. Ну, я хочу сказать, поблагодарить вот заказчика, потому что в самом деле вот вести подобные проекты, это не так просто. Здесь нужно понимание, вот, необходимо согласованность, потому что это не мы делали только, это мы сообща вместе с вами. Поэтому большое спасибо, что никогда ни одного момента, даже мелочь какое-то напряжение не возникло. Я желаю, чтобы он радовал долгие годы и вас, и ваших детей, и будущее поколение. Ну и, конечно, он будет служить долго, если, вы знаете, соблюдать все-таки один момент, не перегревать. Потому что любое изделие, где есть огонь, как мы знаем, огонь разрушает. И для того, чтобы минимизировать, необходимо просто соблюдать инструкцию. Ну что ж, дорогие друзья, с вами был Виталий Рябой на канале Дедушка Печка. До новых встреч на новых проектах. Всего доброго.